Мужчины и деньги – две стороны одной медали. И это всего лишь форма и способ проявления нашей женской энергии в мир, нашей любви, особенно когда мы движимы мечтой. И когда мы умеем так классно это провести на состояние хорошо, кайфовать и наслаждаться. И вот тут вот начинается самое интересное. А как бы нам этой энергией поделиться? Вот. Вот тут включаются коды обмена, вот тут включаются все энергии баланса, не залить, не просто дать, не просто открыться, не просто ждать и принять, что меня примут и увидят, как я танцую. Нет, я просто танцую, мне просто хорошо. И я вижу, как на это реагирует мир.